На финишную прямую выходят работы по ремонту пищеблока в 35-м детском саду. Руководство района посетило это учреждение одним из первых. На средства, выделенные из бюджета, здесь полностью заменена вся электрика и сантехника. Подрядчики установили новые окна, отремонтировали раздаточный блок. Сейчас занимаются облицовкой стен. Необходимое для приготовления и хранения пищи оборудование также приобретено. Реконструкция завершится к середине августа. К этому же сроку, согласно графику, должны были успеть и в 19-м детском саду. Здесь замены требовало асфальтовое покрытие. Подрядчик компании «Севтехинвест» к процессу отнеслась ответственно. И вот уже руководство дошкольного учреждения хвастается результатом. Дорожники сделали даже больше запланированного. Первый день вообще они работали часов до 7 вечера. Так это активно. Все. Хорошо, молодцы работают. Должны были такие кусочки небольшие заасфальтировать, но они решили полностью все сделать. Нет претензий к подрядчику и у заведующей 48-м детским садом. Все намеченные работы по ремонту входных групп, ступенек и козырьков строители обещают выполнить в обозначенные сроки. Дальше останется только косметика. В медицинском кабинете лоск уже навели. Приобрели необходимое оборудование. Внимание теперь требует кровля. Прохудилась, о чем свидетельствуют подтеки на потолке в старшей и подготовительной группах. Ремонт крыши начнется в августе. Подрядчики, которые работают на детских садах, действительно хорошо исполняют свои обязательства, что удивительно в наше время, поскольку с подрядчиками всегда у нас какие-то сложности возникают. Действительно, уже те ремонтные работы, которые проводятся, их нельзя было не проводить даже в условиях кризисного года. И мы понимаем, что и в дальнейшем вот те предписания, которые для учреждений дошкольного образования, школьного образования будут выноситься, конечно, все эти предписания мы вынуждены будем выполнять. Наверное, это правильно. Дети должны все-таки жить и развиваться в хороших условиях, и это правильно. Поэтому приоритеты мы расставляем именно так. Напомним, в 2016 году на подготовку образовательных учреждений Кандалакшского района в бюджете предусмотрено всего 8 миллионов рублей. По сравнению с прошлыми годами это крохи. Экономическая ситуация в стране заставляет расставлять приоритеты. Средства направляют на выполнение только тех работ, которые просто необходимы. Часть мероприятий проводится в рамках исполнения предписаний надзорных органов. Так, для нужд 20-й Лувинской школы приобретено оборудование для видеонаблюдения. Камеры, установленные прежде, пришли в негодность. Параллельно в образовательном учреждении завершается ремонт кровли и начинается реконструкция спортивного зала. Здесь удалось сэкономить. Работы профинансированы из федерального бюджета. По спортивным залам, если говорить, то две сельские школы, это 13-я школа Белое море и 20-я школа села Лувинга, попали в федеральную программу по созданию условий для занятий спортом и физической культурой в сельской местности. Поэтому спортивные залы этих двух школ ремонтируется, будет выполнена косметика в спортивных залах, будет заменена сантехника, электрика. Поэтому к новому учебному году спортивные залы обновятся, и действительно и жители села Лувинга и Белого моря, и школьники будут иметь возможность заниматься в обновленных спортивных залах. Не остался без внимания проверяющих и детский сад в Лувинге. Учреждение пока не функционирует, каникулы. Но дети отдыхают, а для них возводят веранду. Яркая, новенькая и антивандальная. Она обязательно станет украшением прилегающей к дошкольному учреждению территории. Хочешь узнать больше? Пульс города ВКонтакте. Все самое актуальное и интересное. Заходи, комментируй, предлагай свои новости.